Лапы надо обязательно полоскать, да? Так пей, говнюк. Кушать стал, да? Смотри, сколько съел. О, чуть-чуть осталось. Вот пока вот это не съешь, я тебе больше не дам ничего. Знай это. До утра. Утром подумаю. Нормально пей. Поилка у тебя работает же, вон, смотри. Подключенный, что? Он свет даже горит, вон. Ну-ка, дади. Вода булькает там? Вон, булькает же вода, что ты? Козел, фильтр я поменял тебе позавчера только. Давай, пей нормально. Чё ты выделываешься? Пей. Давай, пей. Так пей. Так пей. Вот так пей. Говнюк. Выделываешься, шо? Конечно, лапу там свои полоскаешь, блин, фильтр надо часто менять. Фильтр один. Знаешь, сколько стоит? Козёл. Пьёшь? Молодец. Хороший мальчик. Хороший мальчик, да? Хороший мальчик. Хороший мальчик. Пей, пей. Лапам не лезь. Снова лапам лезешь. Не лезь лапам. Так пей. На меня смотри. Так пей. Хорошо, вот с этой поилки еще не хочет пить козел. А то туда полетит пить. Чё? Блин, за один раз почти стакан выпивает. Вот такой стакан, 150 грамм он. Может, даже 200. Блин, большим меня пьет. Я за один раз только 100 грамм могу выпить водки. Ну, 200 грамм это вообще капец за целый день. Вообще-то он в день. А нет, два раза пьет. Блин, по два раза 200 грамм в день, блин, он почти пол-литра выпивает. Не, я столько много водки не пью, пол-литра. Воды я столько много не пью. Вот этих стаканов только два. Вот сейчас буду пить. Вода! Что, попил, да? Да, вот попьешь. Попил, да? Ложись там.
Лег уже спать, что ли? Кишка. Нехороший мальчишка.